Kurtarlar lütfen ben seni yardım. Her vaxtınız xeyir, hörmətli həmkarlar. Nəhayət ki, uzun fasilədən sonra ruhlarla görüşə bilirik və bu görüşü təşkil edən Zeynəb Farmakoloji Kampaniyasının bütün əməyə keçən əməkdaşlarına və Rişad Rəhmov olmaqla sizin adınızdan, öz adınızdan, kardiyoloji cəmiyyət adından təşəkkürümü bildirmək istəyirəm. Bugün bilirsiniz ki, çox maraqlı bir mövzu ətrafında diskussiyalar gedəcək. Və hamı da bilir ki, şəkərli diabet zamanı hər 4 xəstədən birində xronik böyrək xəstəliyi olur. Və zaman keçdikcə bu ilk hamısı da belədir. 20 ildən sonra hər 4 xəstədən üçündə xronik böyrək xəstəliyi olur. Eyni zamanda arterial hipertenziya özü də xronik böyrək xəstəliyinin şəkərli diabetdən sonra ikinci ən böyük risk faktorudur, səbəbidir və iki bir yerdə rast gələrkən təbii ki, xronik böyrək xəstəliyi ehtimalı da artır. Bu cümlədən arterial hipertenziya da artır. Yəni, biri digərinin gedişini ağırlaşdıran bir haldır. Biz hər bir konkret halda istər şəkərli diabet olsun, istər diabet olmasın, hər bir xəstəyə dərman təyin edərkən əslində çox sadə bir formula hesablanan qlomerulyar filtrasiyanın sürətini təyin etməliyik və əgər filtrasiyanın sürətində dəyişiklik varsa, xronik böyrək xəstəliyinin mərhələsindən asılı olaraq dərman seçimi məcburiyyətində qalırıq. Yəni, əslində, xronik böyrək xəstəliyinin olması özü prognozu pisləşdirən bir haldır və xüsusilə də bu albuminuriya proteinuriya ilə gedirsə, burada bizim maraqlı bir əsidir ki, xronik böyrək filtrasiyanın sürəti aşağı düşübsə, belə xəstələrdə daha dərin müayinə aparmaq ehtiyacı yaranır. Çünki belə xəstələrdə maskalanmış hipertoniya dirəkçini, yəni rezistent hipertoniya gecə təbiqin düşməsi, non hiper və night pickerləri daha çox edir ki, bu da çox böyük prognozun pisləşməsinlə, xarakterizə olunan bir haldır. Digər tərəfdən, xronik böyrək xəstəliyi olan xəstələrdə, yəqin ki, burada təcrübəli kardioloqlar oturub, arterial təzyiqin hədəf səviyyəsinə nail olmaq çox çətin olur. Və hətta nail olmağı cəhd etdikdə belə xəstələrdə hipotenziv epizodlar artır ki, bu da son nəticədə o hipersaniyadan daha pis prognozla müşahidə olunur. Və seçim dərman seçimində də biz bilirik ki, nefroprotektor qabiliyyəti açığı ARAS plakatlarında daha yüksəkdir. Amma bunlarda da seçim, yəni ilkin mərhələdə bilirsiniz ki, qlomerulyar filtrasiyanın sürəti kəskin aşağı düşməyə meyilli olur və bu zaman dərmanın ya dayandırmaq məcburiyyətində qalırıq və ya da dozasını azaltmaq məcburiyyətində qalırıq. Ona görə də bugünkü mövzu ətrafında yəqin ki, mənə ilə gəlir çoxlu suallar olacaq. Çox təqdirbəli bir professor dəvət edib söyləyib. Vindorlar Svetlana Vladimirovna, Almazov adına klinikanın kardioloji şöbəsinin müdürüdür. Təqdirbəli bir yəqin online webinarlarda adını eşidib, üzünü görübsünüz. Və bugün gəlin vaxtı itirmədən onu dinləyək və yəqin ki, çıxışın axırında ciddi bir suallarınız olar, özəl cavablandırar. Svetlana Vladimirovna, suallarınız var mı? Pistavya Urlan Sulova. Pajarsınlar. Спасибо большое, глубоко уважаемый профессор Исаак Мустафатов, глубоко уважаемые коллеги. Я благодарю вас за то, что вы нашли время и возможность и желание прийти и обсудить проблемы лечения пациентов с артериальной гипертонией, сахарным диабетом и хронической болезнью почек. И хотела бы поблагодарить компанию «Сервье», которая предоставила возможность нашей встречи. Глубоко уважаемые коллеги, мы обсудим с вами актуальность взаимосвязи гипертонии, диабета и хронической болезни почек, поговорим об клинических особенностях гипертонии при нарушении почечной функции,
Обсудим целевые уровни артериального давления и поговорим о стратегии антигипертензивной терапии. Одним из героев сегодняшнего дня будет фиксированная комбинация периндоприла, индопамида или налипрела, и мы обсудим ее антигипертензивный и нефропротективный потенциал. Здравоохранение в каждой стране стремится к тому, чтобы жители жили дольше и качество жизни было хорошим. Каждая вторая смерть абсолютно во всем мире приходится на сердечно-сосудистые заболевания. И если мы с вами посмотрим, как за 30 лет менялись те заболевания, которые определяют потерю лет жизни в результате преждевременного наступления смерти или инвалидизации, то неизменно первые позиции занимает ишемическая болезнь сердца и инсульт. А дальше, посмотрите, пожалуйста, совершили существенный скачок наверх сахарный диабет, который переместился с шестой позиции, и хроническая болезнь почек, которая поднялась с 14 на 8 место. И абсолютно понятно, для того, чтобы добиться быстрых побед в снижении смертности пациентов от сердечно-сосудистых заболеваний, нам с вами необходимо обращать внимание на пациентов высокого сердечно-сосудистого риска. И артериальная гипертония остается основной предотвратимой причиной смерти в мире, и это абсолютно согласуется с тем, что мы с вами видели только что, поскольку гипертония является ключевым сердечно-сосудистым фактором риска и для развития инфаркта миокарда, для развития ишемической болезни сердца и инсульта. И посмотрите, пожалуйста, среди других предотвратимых причин смерти мы с вами видим гипергликемию, ожирение и нарушение функции почек. И не случайно именно эти состояния будут сегодня в центре нашего внимания. Почему все-таки, глубоко уважаемые коллеги, мы обсуждаем взаимосвязи гипертонии и диабета с хронической болезнью почек? Прежде всего, это ее очень высокая распространенность. В целом в популяции около 12-15%, чуть чаще у женщин, чем у мужчин. Но если мы возьмем пациентов с гипертонией, то это уже каждый пятый, а среди пациентов с сахарным диабетом уже каждый третий имеет хроническую болезнь почек. А если посмотреть на те состояния, которые в мире определяют потребность в заместительной почечной терапии, будь то диализ или трансплантация почки, то на первых местах окажутся отнюдь не первично-почечные заболевания, а сахарный диабет и артериальная гипертония. А вот это ключевая иллюстрация, которая говорит нам с вами о том, что ведущие маркеры хронической болезни почек, а именно снижение расчетной скорости клубочковой фильтрации менее 60 и альбуминурия, являются, во-первых, независимыми друг от друга, а во-вторых, независимыми от других сердечно-сосудистых, негативными прогностическими маркерами сердечно-сосудистых исходов, но и также почечных исходов. Посмотрите, пожалуйста, коллеги, на правую часть иллюстрации. Не случайно здесь обведено 10 миллиграмм на грамм по отношению альбумина к креатинину в моче, хотя мы с вами прекрасно знаем, что диагностическим критерием является 30 и выше. Почему? Потому что неблагоприятные риски и сердечно-сосудистые, и почечные начинаются существенно раньше, уже самых малых потерь белка с мочой. И не случайно в подавляющем большинстве международных руководств и клинических рекомендаций мы отказались от термина микроальбуминурия для того, чтобы не вводить в заблуждение ни врача, ни пациента. И не случайно, коллеги, когда мы с вами будем говорить о нефропротекции, для нас одинаково важное значение должно иметь и замедление с возрастом снижения скорости клубочковой фильтрации, и, конечно, регресс
альбуминурии или замедление ее прогрессирования. Еще очень важный момент. В России не так давно было проведено исследование хронограф, когда среди 20 городов нашей страны у терапевтов, кардиологов, эндокринологов наблюдались пациенты, и мы оценивали частоту маркеров хронической болезни почек, а именно сниженной скорости клубочковой фильтрации менее 60 или альбуминурии более 30 в реальной клинической практике. Посмотрите, пожалуйста, частота более 1500 пациентов. У пациентов с гипертонией без диабета 44%, гипертония с диабетом 54%. Но крайне важная правая часть иллюстрации. Почему? Здесь представлено распределение у пациентов маркеров хронической болезни почек. Синим обозначено только снижение скорости клубочковой фильтрации менее 60, это где-то 1/3. Красным обозначено сочетание сниженной скорости клубочковой фильтрации с увеличенной альбуминурией, это тоже треть. Но зеленым это только пациенты, имеющие альбуминурию более 30. И это означает, что для этих пациентов, если бы не было выполнено исследование количественной оценки альбуминурии, мы бы их с вами не считали как пациенты, имеющие маркеры ХБП, не считали их как пациентов высокого риска и не смогли бы осуществлять в отношении них профилактические и терапевтические вмешательства. И осознание именно такого распределения маркеров хронической болезни почек у пациентов привело к тому, что в европейских рекомендациях текущих мы с вами имеем с одинаковым классом рекомендаций 1 необходимость следующего обследования пациентов с гипертонией, вне зависимости от того, есть или нет у них сахарный диабет. Это оценка креатинина в сыворотке с целью расчета скорости клубочковой фильтрации. И здесь мы с вами используем формулу CKD-EP, именно эту, а не формулу MDRD и не расчет клиренса креатинина по Кокрофту, поскольку именно для этой формулы было показано наибольшее соответствие золотым стандартам. Она была валидизирована в многих этнических группах пациентов и обладает наибольшей точностью при значениях, приближенных к норме. Ну и вторая позиция, это также с классом рекомендации 1, необходимость количественной оценки альбуминурии. И здесь важно помнить о том, что обычный анализ мочи с указанием белка или альбумина не является этой самой количественной оценкой. Нам нужна либо суточная моча, что сопряжено с большим количеством ошибок и неудобств для пациента, либо для скрининга отношение альбумина к креатинину в утренней преимущественно, но можно в любой разовой порции мочи. Ну а далее для тех пациентов, у кого уже есть нарушение функции почек или альбуминурия, или тех пациентов, которых мы ищем и предполагаем возможное наличие вторичной артериальной гипертонии, здесь мы уже с вами обследуем дополнительно, оцениваем ультразвуковое исследование почек с помощью доплеровского метода, оцениваем дальше важно помнить о том, что в клинических рекомендациях 2018 года европейских добавился такой фактор риска, как мочевая кислота. И это абсолютно правильно, поскольку мы имеем убедительные доказательства того, что повышенные уровни мочевой кислоты, с одной стороны, увеличивают риск развития артериальной гипертонии. Для тех, у кого уже есть артериальная гипертония, показаны взаимосвязи между уровнем мочевой кислоты и практически всеми поражениями органов-мишеней, равно как и с неблагоприятным прогнозом. Надо сказать, что европейские коллеги не отметили пограничные уровни мочевой кислоты, а просто написали гиперурикемия. В российских рекомендациях 2020 года эксперты сочли возможным указать следующие уровни. Это гиперурикемия для женщин, превышающая 360 микромоль на литр или 6
6 мг на децилитр, и, соответственно, у мужчин 420 и 7 мг на децилитр. Когда мы с вами обсуждаем клинические особенности гипертонии при хронической болезни почек, то следует отметить три ключевых позиции. Прежде всего, это диппинг статус, когда мы не имеем снижения достаточного артериального давления в ночные часы, то есть это нон-дипперы, но помимо этого, это еще и пациенты, имеющие существенное повышение систолического артериального давления ночью, то есть пациенты, имеющие ночную артериальную гипертонию. Вторая особенность – это очень высокая частота маскированной гипертонии, тогда, когда на приеме у врача мы имеем нормальное артериальное давление, но при амбулаторных методах измерения, будь то суточное мониторирование или домашний самоконтроль, имеем повышенное артериальное давление. Ну и, наконец, у этих пациентов высокая частота истинно резистентной гипертонии, когда мы оценили приверженность, когда мы поискали иные причины стойкого повышения артериального давления, и вот частота истинно резистентной гипертонии у этих пациентов выше. Мы с вами можем выявить ночную гипертонию или маскированную гипертонию только при амбулаторном измерении артериального давления. И не случайно позиция наличия хронической болезни почек или сахарного диабета, для которого также характерна достаточно стойкая гипертония в ночные часы, высокая частота маскированной гипертонии, эти клинические ситуации являются ситуациями, при которых целесообразно выполнять суточное мониторирование артериального давления. И здесь, коллеги, два момента. Прежде всего, мы оцениваем показатели артериального давления в ночные часы, особенно в ранние утренние часы, поскольку в это время наибольший риск осложнений инфаркта и инсульта. Но мы также помним о том, что нам крайне важно выбирать ту антигипертензивную терапию и те лекарственные препараты, которые способны поддерживать артериальное давление в течение суток. И для нас особенно важно уровень артериального давления перед приемом лекарственного препарата. И мы стремимся к тому, чтобы этот уровень был ниже. Еще очень важная иллюстрация. Я думаю, что для тех из вас, кто мыслит визуальными образами, это будет очень ярким впечатлением. Все те состояния, о которых мы с вами говорим, а это гипертония, диабет и хроническая болезнь почек, являются теми самыми моделями преждевременного и ускоренного сердечно-сосудистого старения. И не случайно, с одной стороны, мы с вами видим молодого человека по паспортному возрасту, но его сосуды как у глубокого старика, а с другой стороны, мы с вами видим иллюстрацию легенды об Адаме и Еве. Ева – это раннее сосудистое старение, но ей противостоит Адам или достаточно интенсивный контроль сердечно-сосудистых факторов риска, которые способствуют ускорению сердечно-сосудистого старения. И вот о наших возможностях контролировать сосудистое старение мы с вами также сегодня поговорим. И гипертония, диабет и хроническая болезнь почек характеризуется ранним, ускоренным, множественным и часто бессимптомным поражением сердца и сосудов. Мы также с вами хорошо помним, что в европейских рекомендациях актуальных у нас и хроническая болезнь почек, и сахарный диабет являются самостоятельными рубриками для стратификации пациентов по сердечно-сосудистому риску, и любое наличие ХБП или диабета отнесет пациента к высокому или очень высокому сердечно-сосудистому риску. Мы также помним о том, что в действующих европейских рекомендациях по дислипидемиям опять-таки пациенты с диабетом или хронической болезнью почек относятся к категории высокого и очень высокого риска. И здесь два основных последствия для нас с вами. Первое последствие – это осознание определенного уровня целевого
липопротеидов низкой плотности. Соответственно, для высокого риска менее чем 1,8, для очень высокого менее чем 1,4. И я позволю напомнить себе, что обязательно наряду с этим является условие снижения 60% и более от исходного. И, например, если мы с вами имеем пациента высокого риска, и у него уровень липопротеидов низкой плотности 2, то его целевой уровень не меньше, чем 1,8, а его целевой уровень липопротеидов низкой плотности меньше, чем 1 ммоль на литр. Ну, а второе последствие как раз вытекает из необходимости снижения ЛНП на 50% и более от исходного. Это потребность назначить этому пациенту статины высокой интенсивности. Ну и мы с вами, коллеги, приближаемся к ключевому представлению концептуальной модели хронической болезни почек, когда мы с вами идем от нормы и факторов риска развития хронической болезни почек к наличию маркеров повреждения, снижения скорости клубочковой фильтрации. И далее у нас есть путь прогрессирования к почечным исходам, но мы прекрасно знаем, что пациенты с хронической болезнью почек погибают гораздо чаще от сердечно-сосудистых осложнений, и не случайно с каждой ступенью эти стрелочки от определенной ступени становятся к сердечно-сосудистым осложнениям направленные все толще. Посмотрите, пожалуйста, стрелки справа налево. Своевременно предпринятые терапевтические и профилактические вмешательства способны в ряде случаев не только замедлить прогрессирование хронической болезни почек, но и очень часто способствовать ее регрессу. А теперь крайне важная позиция. Каковы факторы риска развития хронической болезни почек? Как и везде, мы с вами имеем те факторы, на которые, к сожалению, не можем повлиять. Это возраст, пол, низкое число нефронов при рождении. Но посмотрите, пожалуйста, сколь высок перечень тех состояний, на которые мы влиять можем. Это вновь гипертония, диабет, ожирение, многие наши другие сердечно-сосудистые заболевания. Почему нам крайне важно знать факторы риска развития хронической болезни почек? Во-первых, этих пациентов мы должны скринировать на наличие ХБП, выполнять им оценку креатинина и рассчитывать скорость клубочковой фильтрации и оценивать количественную альбуминурию. Но нам также важно контролировать эти факторы риска для того, чтобы замедлить или снизить риск развития хронической болезни почек. Допустим, у пациента она уже есть. Какие факторы прогрессирования? Да, наряду с теми факторами, которые развиваются и присутствуют при продвинутых стадиях хронической болезни почек. Это и электролитные нарушения, это нарушение фосфор-кальциевого обмена, это высокие уровни протеинурии. Мы снова с вами обращаем внимание на факторы прогрессирования и на контроль этих факторов. И, конечно, антигипертензивная терапия является одной из ключевых нефропротективных стратегий. В клинической практике, глубоко уважаемые коллеги, мне кажется наиболее важными следующие 4 вопроса. Когда у пациента с гипертонией, хронической болезнью почек нам надо начинать лечение? Какой целевой уровень артериального давления? Какие средства достижения цели? И какой способ достижения цели? Нужно сказать, что европейские рекомендации предполагают 2 основных влияющих фактора для того, чтобы ответить на вопрос о начале лечения, целевом уровне, и это возраст и коморбидность. Если мы с вами говорим о начале антигипертензивной терапии, то для пациентов младше 85-80 лет мы начинаем с уровня 140, 80 лет и старше 160 для систолического артериального давления.
И впервые в европейских рекомендациях 2018 года были отдельно выделены пациенты с ИБС или перенесшие инсульт или транзиторную ишемическую атаку, поскольку предполагалась возможность рассмотреть старт терапии при высоком нормальном давлении в диапазоне от 130 до 140, чего раньше не было. Поэтому пациенты с сахарным диабетом, с хронической болезнью почек, для них, для пациентов младше 80 лет, уровень начала терапии – это превышение САД 140 и выше. Теперь мы говорим о целевом уровне артериального давления. И здесь вновь два фактора. Первый фактор возраста – здесь уже не 80, а 65 лет. И фактор коморбидности, и вот здесь, глубоко уважаемые коллеги, мы с вами прекрасно знаем, исключение из всех остальных сопутствующих заболеваний составляет хроническая болезнь почек. Для пациентов любых 65 лет и старше, либо для пациентов любого возраста, имеющих хроническую болезнь почек, целевой уровень артериального давления ниже 140 до 130, если переносимо, для всех остальных, как мы с вами знаем, на 10 мм ртутного столба ниже. Но, посмотрите, пожалуйста, чуть более месяца назад появляются нефрологические рекомендации КИДИГО 2021 года после очень длительного периода. Эти рекомендации, и коллеги-нефрологи предлагают целевой уровень систолического артериального давления менее 120, хотя с классом рекомендаций 2 и дополнением только при стандартизованном офисном измерении артериального давления, под которым они понимают на самом деле очень правильное измерение артериального давления, если мы вспомним все те правила, которые мы изучали в медицинском институте, это правильное положение тела, это правильный подбор манжеты, это накачивание воздуха, это оценка по тонам Короткова, то есть соблюдение всех правил измерения артериального давления. И посмотрите, пожалуйста, два комментария. Потенциально опасно применять рекомендованное значение целевое менее 120 к тем измерениям, которые получены не стандартизованным методом, и нам дают возможность обосновать менее интенсивную терапию для ряда пациентов с низкой ожидаемой продолжительностью жизни или симптомной ортостатической гипотонией. Глубоко уважаемые коллеги, очень важный вопрос. Когда мы обсуждаем целевой уровень артериального давления у пациента с хронической болезнью почек, мы с вами должны оценить два момента. Как влияет артериальное давление у этих пациентов на сердечно-сосудистые исходы и как оно влияет на почечные исходы. И очень провокационный вопрос. Более низкий уровень артериального давления защищает почки или приносит вред? Я все время в течение последнего года очень сожалею о том, что мы работаем, поскольку если бы мы были с вами глаза в глаза очно, конечно, было бы интересно и поголосовать, и пообсуждать вместе с вами, как вы видите ответы на эти вопросы. Я напомню вам, что в крупнейших метаанализах, которые не так давно были опубликованы, снижение артериального давления в целом и более интенсивное снижение артериального давления по сравнению с рутинным приводило к снижению основных сердечно сосудистых осложнений, связанных с гипертонией. Это было инсульты, сердечная недостаточность, инфаркты, сердечно-сосудистая смерть. Снижалось все, кроме наступления терминальной почечной недостаточности. Что мы с вами имеем в качестве доказательств? Конечно, исследование SPRINT. И, как мы с вами помним, мы задали два вопроса. Эффекты более низкого снижения артериального давления на сердечно-сосудистые исходы. И я напомню, что это было исследование у пациентов артериальной гипертонии высокого риска, но не имеющих в анамнезе инсульта или транзиторной атаки, не имеющих сахарного диабета, потому что с диабетом было схожее исследование АККОРД.
есть не какие-то отдельные лекарственные препараты. Здесь было две стратегии. Мы снижаем артериальное давление, как обычно, менее 140, или снижаем интенсивно до уровня менее 120. Так вот, ответ на первый вопрос. Интенсивный контроль артериального давления одинаково успешно снижал риск сердечно-сосудистых событий у пациентов с и без хронической болезни почек. Казалось бы, здесь мы с вами получили положительный ответ. Но у нас остается второй вопрос. А будет ли нефропротекция? И вот здесь, глубоко уважаемые коллеги, смотрите. У пациентов, которые имели хроническую болезнь почек, интенсивный контроль артериального давления не обладал ренопротективным эффектом, но и не вредил. А вот у тех, у кого не было исходно хронической болезни почек, снижение артериального давления менее 120 было ассоциировано с увеличением более чем в 3,5 раза новых случаев хронической болезни почек, а также гиперкалиемии, гипотонии и ряда других неприятных событий. Именно поэтому европейские эксперты оставили уровень до 130, а нефрологи в 2021 году сориентировались в большей степени на сопоставимое у пациентов с и без хронической болезни почек снижение риска сердечно-сосудистых событий и выбрали целевой уровень менее 120. Еще один очень интересный вопрос. Посмотрите, как вела себя скорость клубочковой фильтрации в группах интенсивного лечения и стандартного лечения. Различия были только в самом начале терапии. И мы с вами видим, что в группе интенсивного лечения наблюдалось первоначальное снижение, а затем линии скорости клубочковой фильтрации были абсолютно параллельны. И ключевым вопросом, который занимал всех абсолютно, кардиологов, терапевтов, нефрологов, эндокринологов, был один вопрос. Что это? Истинное повреждение почки, либо это гемодинамический ответ. И эксперты, которые проводили это клиническое исследование, заранее запланировали оценку биологических маркеров. Было исследовано 8 биомаркеров канальцевого повреждения, и у пациентов с хронической болезнью почек при интенсивном контроле не было повышения ни одного из этих биомаркеров, несмотря на снижение скорости клубочковой фильтрации. В точности те же биомаркеры были исследованы и в исследовании АКОРД у пациентов с сахарным диабетом. И на основании этих исследований было сделано следующее заключение, что при интенсивном контроле артериального давления первоначальное острое снижение скорости клубочковой фильтрации отражает гемодинамические изменения. И у тех пациентов, у которых оно случается, в любом случае сохраняется положительный эффект от снижения, в отношении снижения сердечно-сосудистых рисков. Мы с вами всегда начинаем с немедикаментозных мер, и отдельно я упомяну о двух. Это снижение потребления натрия менее 1 чайной ложки по соли или 2 граммов по натрию в день. И, конечно, эксперты обращают внимание еще на физическую активность. Мы с вами прекрасно знаем это волшебное значение 150 минут в неделю упражнений средней интенсивности. Важно учитывать физические возможности пациента и важно заключение о том, что даже если кому-то не удается достигнуть этого уровня физической активности, которого рекомендуется для большинства людей, то даже меньший уровень, но регулярный, обязательно будет приносить существенную пользу. Ну и мы с вами определили цель, а теперь нам нужно с вами определить средства достижения этой цели. У нас остаются все 5 основных классов антигипертензивных препаратов, которые показывают в рандомизированных клинических исследованиях снижение уровня артериального давления и сердечно-сосудистых событий. Глубоко уважаемые коллеги, когда мы с вами обсуждаем любую антигипертензивную терапию, любой антигипертензивный препарат, пожалуйста, оценивайте потенциал этого препарата с 3 точек зрения.
Первое. Наша краткосрочная цель – это в чистом виде снижение артериального давления, достижение целевого артериального давления. Почему? Потому что мы прекрасно знаем, что снижение персе – это залог всего остального нашего успеха. Второе – это среднесрочные цели. Обладает ли та или иная терапия органопротективным потенциалом? Удается ли при применении того или иного средства уменьшить гипертрофию левого желудочка, артериальную жесткость, альбуминурию и так далее? Ну и, конечно, долгосрочные цели. Мы с вами с этого начали. Улучшается ли прогноз? Увеличивается ли продолжительность жизни, снижается ли риск госпитализации, снижается ли риск инфаркта или инсульта, все то, что мы с вами называем жесткими конечными точками. Но нам мало иметь эффективную терапию, нам обязательно надо иметь безопасную терапию, которая переносится очень хорошо. Нам нужно не только долгую жизнь, нам нужно качественную жизнь, поэтому нам крайне важно качество жизни пациента, переносимость этой терапии. Мы с вами хорошо знаем, что особенностью текущих рекомендаций по гипертонии является старт с комбинированной терапией, преимущественно фиксированной комбинации. И здесь встает вопрос, а как подобрать эту комбинацию? Было бы здорово, если бы компоненты этой комбинации были эффективны в разных клинических ситуациях, в разных возрастных группах, чтобы были доступны двойные и тройные комбинации, чтобы те препараты, которые мы выбрали, имели доказательства в рандомизированных клинических исследованиях, ну и, как мы уже сказали, были эффективны в отношении снижения артериального давления, органопротекции и улучшения прогноза пациентов. Не случайно для пациентов с гипертонией и хронической болезнью почек стартовой комбинацией является комбинация блокатора РАС, ингибитора или сартана с антагонистом кальция или диуретиком, возможно, петлевым, если скорость клубочковой фильтрации менее 30. И здесь, конечно, следует вспомнить о том, что блокаторы ренино-ангиотензиновой системы – это при наличии альбуминурии наиболее эффективный выбор для уменьшения выраженности этой альбуминурии. Но этим пациентам, мы с вами договорились с самого начала, нужна комбинация. Поговорим о комбинации чуть позже, а пока вспомним о механизмах нефропротективного действия дегидров и сартанов, и здесь, помимо, собственно, снижения артериального давления, огромный спектр плеотропных инфектов. Это и снижение клубочкового повреждения, это и снижение тубулоинтерстициального. Здесь есть подавление активности мезангиальных клеток, подавление активности воспаления, продукции коллагена. То есть мы влияем на интерстициальный фиброз, это очень важно. Мы влияем и уменьшаем степень повреждения подоцитов, а подоцитопатия – это один из наиболее обсуждаемых в последние годы механизмов развития альбуминурии. И для нас важно помнить о том, что не следует сочетать несколько блокаторов ренино-ангиотензиновой системы. Когда стало понятно, глубоко уважаемые коллеги, что блокаторы РАС существенно уменьшают альбуминурию, была идея усилить эти эффекты. Тестировалось несколько подходов. Одним из подходов были крайне высокие дозы, но они оказались небезопасными. А второй подход – это была попытка использования препаратов из разных классов – ингибиторы и сартаны или ингибиторы или сартаны плюс прямой ингибитор ренина. В обоих этих клинических исследованиях, к сожалению, мало того, что не было никакой выгоды в сердечно-сосудистых исходах, так еще была неблагоприятная тенденция в плане увеличения неблагоприятных почечных исходов. Увеличивался риск острого почечного повреждения, гипотонии, гиперкалиемии. Поэтому не случайно во всех клинических рекомендациях неважно, нефрологи, кардиологи, терапевты, эндокринологи, записано одно и то же. Комбинация двух блокаторов РАС,
не рекомендуется, класс рекомендаций 3, мы не должны этого делать, и что очень важно, когда мы обсуждаем третий класс рекомендаций, мы помним, что у нас бывает не нужно, потому что нет пользы, или не нужно, потому что вред. И вот здесь не нужно, потому что это вред. Мы этого не делаем. Вторым компонентом, глубоко уважаемые коллеги, который мне хотелось бы сегодня обсудить, конечно, являются диуретики, потому что без диуретиков сложно представить себе лечение артериальной гипертонии. Это действительно краеугольный камень. Уже с очень-очень много лет, более 50 лет, с начала их применения у пациентов с гипертонией, они являются, согласно рекомендациям, обязательным компонентом в лечении тяжелой и резистентной гипертонии. Было выполнено много рандомизированных исследований и метаанализов этих исследований, где были подтверждены их эффекты в отношении снижения риска сердечно-сосудистых заболеваний. Очень важно, что малые дозы тиазидоподобных диуретиков, а это индопамид, да, обладают большей доказательной базой в отношении снижения частоты сердечно-сосудистых событий и смертности, чем малые дозы тиазидных диуретиков, например, гидрохлоротиазида. Ну а как выглядит позиция в клинических рекомендациях, мы чуть-чуть позже посмотрим. Я напоминаю, что мы с вами идем по ступеням. Первая ступень нас интересует антигипертензивная эффективность. Посмотрите, пожалуйста, метаанализ прямых сравнений гидрохлоротиазидом и хлортолидоном. Здесь было 14 рандомизированных клинических исследований. Мы с вами видим, что индопамид по сравнению с гидрохлоротиазидом эффективнее снижал систолическое артериальное давление на 5 мм ртутного столба. А мы боремся за каждый миллиметр. Я напомню о том, что по данным метаанализа 5 мм ртутного столба систолического артериального давления разница – это 25% снижение риска инсульта. И не случайно в знаменитой статье, опубликованной чуть более 5 лет назад, индопамид, является ли он лучшим диуретиком для гипертонии, ведущий эксперт Норман Каплан сказал, что индопамид обладает большей антигипертензивной мощностью, чем гидрохлоротиазид, в обычно назначаемых дозах, и при этом не получено доказательств усиления неблагоприятных метаболических эффектов. Мы с вами много говорили о плеотропных эффектах, и посмотрите, пожалуйста, синим выделены отличия тиазидоподобных диуретиков от гидрохлоротиазида. Индопамид является самым липофильным диуретиком, это очень важная позиция, о ней чуть позже. И действительно много схожего с хлортолидоном и отличия от гидрохлоротиазида. И посмотрите на две заключительные строчки нижние. У индопамида, в отличие от хлортолидона и гидрохлоротиазида, минимальное или отсутствие влияния на уровень липидов и углеводов, что, между прочим, включено в качестве информации в инструкцию по применению лекарственного препарата, и минимальное влияние на уровень электролитов. Дальше нас с вами интересует органопротекция. И здесь было показано у пациентов с гипертонией нарушенной функции почек в двухгодичном наблюдении, что индопамид замедленного высвобождения по сравнению с гидрохлоротиазидом увеличивал скорость клубочковой фильтрации в целом на 27%, в то время как на гидрохлоротиазиде было снижение около 18%. Но мы с вами всегда очень доверяем рандомизированным клиническим исследованиям. И в правой части слайда у нас иллюстрация результатов рандомизированного клинического исследования, когда пациенты, которые получали терапию сартаном, в данном случае лазартаном, не контролировали гипертонию, и у них были они рандомизированы в две группы. Либо добавление гидрохлоротиазида 12,5, либо индопамида замедленного высвобождения 1,5, и оценивалось с использованием биомаркеров и инструментальных данных влияние на почки. Прежде всего, следует сказать, сопоставимое снижение артериального давления. Раз. Второе. Сопоставимое снижение альбуминурии. Но
по биомаркерам на терапии с артаном в сочетании с эндопамидом существенно большее снижение уровня такого значимого канальцевого маркера повреждения, как липокалина, ассоциированного с нейтрофильной желатиназой, более известным как НГАЛ, равно как выраженное снижение почечного резистивного индекса. То есть мы с вами здесь имеем доказательства нефропротективных эффектов. Дальше мы говорим о влиянии на прогноз. Был мета-анализ 21 рандомизированного клинического исследования. Посмотрите, гигантское количество пациентов, почти 500 000. Что мы с вами видим? Что тиазидоподобные диуретики по сравнению с тиазидными дополнительно снижали риск всех сердечно-сосудистых событий на 12%, риск сердечной недостаточности на 21%. Я напомню, что долгое время мы говорили о том, что диуретики являются класс-лидером в предупреждении развития сердечной недостаточности. И не случайно в правой части синие столбики, тиазидоподобные диуретики против плацебо, снижение риска и сердечно-сосудистых, и цереброваскулярных, и коронарных событий, наибольшее снижение практически в два раза сердечной недостаточности, но и крайне важно, выделено прямоугольником снижение риска смерти от любой причины. Итак, коллеги, мы имеем доказательства по всем трем направлениям. Антигипертензивная, органопротекция, улучшение прогноза, хорошая переносимость и, посмотрите, пожалуйста, метаболическая нейтральность, я об этом уже упоминала, существенно меньше по сравнению с гидрохлоротиазидом риск гипокалиемии, которая оценивалась как уровень калия менее 3, соответственно 0,6% против 2,3, ну и нет значимого увеличения уровня мочевой кислоты. Все то, что мы с вами обсудили, суммировано, глубоко уважаемые коллеги, на этом слайде, где убедительна демонстрация того, что тиазидоподобный диуретик, эндопамид, имеет преимущество и перед традиционным тиазидным диуретиком гидрохлоротиазидом, но также и перед хлортолидоном, прежде всего по позициям органопротекции, метаболической нейтральности и доказанного влияния на улучшение прогноза, снижение смерти от любой причины. Ну и если посмотреть, как рекомендации видят применение диуретиков, то в европейских рекомендациях по артериальной гипертонии у нас указывается, что мы используем тиазида и тиазидоподобные диуретики, но в тексте самих рекомендаций говорится о том, что хлортолидон, эндопамид подтвердили сердечно-сосудистые выгоды по более мощному снижению артериального давления, более длительному действию. Есть целый ряд клинических рекомендаций, актуальных, это английские рекомендации NICE, это 2020 года канадские рекомендации по гипертонии, ну и совсем последний документ Международного общества по артериальной гипертонии, где предпочтение отдается тиазидоподобным диуретикам, а вот этот документ Международного общества по гипертонии, посмотрите, в рубрике «Самое важное» говорит нам с вами о том, что мы должны использовать тиазидные диуретики только тогда, если недоступны тиазидоподобные, и те самые ситуации клинические определенного предпочтения тиазидоподобного диуретика – это сахарный диабет и резистентная артериальная гипертония. Но мы с вами не случайно говорим о комбинированной терапии. И действительно, комбинация периндоприла с эндопамидом, которую мы с вами знаем как налипрел, который у нас с вами доступен в трех различных дозировках, и доказательство влияния на прогноз было получено в классических рандомизированных клинических исследованиях, которые составляют просто золотой фонд РКИ в гипертензиологии. Это исследование «Прогресс» у пациентов с анамнезом инсульта, это исследование «Эдванс», о котором я скажу чуть позже, это исследование у пациентов с сахарным диабетом, ну и, конечно, это исследование «Хайвит», результаты которого по-прежнему составляют основу для формулирования клинических рекомендаций по применению
антигипертензивной терапии у пациентов 80 лет и старше. Посмотрите, пожалуйста, как эта комбинация пирендоприла с эндопамидом существенно снижала риски инсультов, микро-макрососудистых событий у пациентов с сахарным диабетом и у пациентов с гипертонией 80 лет и старше в целом сердечно-сосудистых событий. Если говорить об эффективности антигипертензивной комбинации пирендоприл-эндопамид, здесь мы с вами определим и посмотрим результаты многоцентрового открытого проспективного исследования у пациентов с артериальной гипертонией и сахарным диабетом, где пациентам либо назначалось впервые, либо они переводились с иной терапии, которая была ранее неэффективна, на налипрел-форта, а впоследствии на бифорта. И посмотрите, пожалуйста, на налипрел-форта снижение систолического артериального давления 28, диастолического 13, на бифорта 42 и 20 мм ртутного столба соответственно. А дальше крайне важная правая часть иллюстрации. Почему? Я напоминаю, гипертония и диабет, диабет и хроническая болезнь почек. Ситуации высокого уровня систолического артериального давления в ночные и ранние утренние часы. Здесь цветом, разными цветами представлены разные комбинации. Самая светлая голубая линия, самая толстая, которая на самом деле самая нижняя, говорит нам о более низком уровне систолического артериального давления, это налипрел-бифорта. Среди тех комбинаций, с которыми сравнивали, это комбинация другого ингибитора АПФ с хлортиазидом и двух сортанов с гидрохлортиазидом. Для нас еще, глубоко уважаемые коллеги, крайне важно оценивать динамику артериального давления и его значение при суточном мониторировании. И здесь мы с вами видим, что перед окончанием действия 24-часовым лекарственного препарата именно на терапии налипрелом бифорта было наименьшее значение систолического артериального давления. Итак, мы имеем убедительное подтверждение высокой антигипертензивной эффективности данной комбинации. Я хотела бы еще поговорить о эффектах этой комбинации у пациентов с ожирением и избыточной массой тела. Мы говорили, что эндопамид – самый липофильный диуретик, но и пирендоприл – самый липофильный диуретик. И почему очень это важно? Потому что происходит блокада ангиотензина 2 не только на уровне гормональной, тканевой, но и, что крайне важно, внутриклеточной ренино-ангиотензиновой системы. И в многих исследованиях, и в частности в одном известном исследовании в Российской Федерации, было показано, что назначение комбинации налипрел способствует существенному гормональному изменению и снижению уровня неблагоприятного лептина, повышению уровня благоприятного адипонектина, который обладает многими защитными свойствами, снижает воспаление, уменьшает эндотелиальную функцию, окислительный стресс. И посмотрите, пожалуйста, за счет снижения уровня лептина мы имеем опосредованное снижение уровня артериального давления. И не случайно у пациентов с ожирением эта комбинация пирендоприла с эндопамидом является очень эффективной и очень оправданной ее использование. Были опубликованы не так давно результаты объединенного анализа очень крупных наблюдательных исследований в России и в Европе. Более 16 тысяч пациентов всего, около 3,5 тысяч пациентов с сахарным диабетом, чуть более 8 тысяч пациентов с ожирением. Что мы с вами видим? Верхняя часть иллюстрации, в зависимости от степени повышения артериального давления, существенное снижение, но пропорционально исходному уровню артериального давления, а в нижней части мы с вами видим очень благоприятную динамику
по основным метаболическим параметрам, и поэтому мы можем говорить, что антигипертензивная эффективность налипрела форта и бифорта ассоциируется с очень благоприятным метаболическим профилем. Ну и это одна из достаточно старых и, конечно, знакомых вам иллюстраций о том, что препарат также обладает потенциалом в отношении улучшения микроциркуляции. Здесь мы имеем в качестве выхода органопротективные результаты. Ну и исследование ADVANCE, глубоко уважаемые коллеги, это ключевое, крупнейшее исследование в области сахарного диабета. Пациентов было более 11 тысяч. Пациенты, у которых было показано очень мощный нефропротективный эффект и назначение фиксированной комбинации налипрела-форта ассоциировалось с влиянием на почки абсолютно на каждой ступени. Что мы с вами наблюдали? Во-первых, у тех у пациентов, у которых не было альбуминурии, снижался риск ее развития. У пациентов, у которых была альбуминурия, то, что мы раньше называли микро, сейчас мы это называем высокое, было замедление прогрессирования. Дальше мы с вами имеем замедление или обратное развитие и восстановление функции абсолютно у каждого второго пациента. И что крайне важно, это снижение смерти от любой причины. Ну и доказательством является снижение риска смерти пациентов в метаанализе. Кроме того, следует упомянуть, что имеется отдельное показание для снижения риска микрососудистых осложнений у пациентов с гипертонией и сахарным диабетом. Глубоко уважаемые коллеги, в заключение я хотела бы сказать о том, что мы с вами часто наблюдаем сочетание повышенного артериального давления хронической болезни почек. Крайне важно защитить не только почки, но и сердце. Большое спасибо за внимание. Уважаемая Светлана Владимировна, большое спасибо за очень содержательный и интересный доклад. А сейчас, наверное, будем вопросы-ответы, наверное. Пожалуйста, наши сотрудники или наши коллеги, у кого есть вопросы? Кимин Сусаак Вар. Буйрун, микрофону верин. Коллеги, которые организуют связь, я, к сожалению, очень плохо слышу. Не могли бы вы мне повторить, либо написать в чате вопрос? Камила, либо напишите, либо озвучьте. Из зала очень эхо большое. Правильно, на чате напишите. Чате напишите, пожалуйста. Şimdi
Изначальное снижение скорости переходного дефицита. Передел. Передел. Снижение. Когда можно? Интеграция, когда надо остановить или снизить. Испарение со снижением силового уровня приемного давления отмечается гипотензивно, если здорово. Чем это связано и как можно избежать? Ответ сердечный. Скажу три. Если я скажу варенье, снижение силового уровня приемного давления. Тактика назначения. Коллеги, мне прислали пока один вопрос. Сейчас я на него отвечу, а потом перейдем к следующим. При оценке уровня целевого артериального давления учитывается ли уровень отношения альбумина к креатинину? Он учитывается только если мы обсуждаем диагностику хронической болезни почек. Если вы имеете в виду, что при более высоком уровне альбуминурии должны быть меньшие значения целевого уровня артериального давления, то раньше нефрологические рекомендации это предполагали, кардиологические рекомендации, в частности, европейские и американские рекомендации по гипертонии, не делают различий в целевом уровне в зависимости от степени альбуминурии. Ой, отличный вопрос, коллеги, отличный вопрос. При нормотензивном сахарном диабете, при альбуминурии, что является препаратом выбора? Но прежде всего, у таких пациентов могут использоваться блокаторы ренино-ангиотензиновой системы. Про это очень давно говорится и обсуждается, поэтому можете выбирать ингибитор или сортан для того, чтобы предотвращать прогрессирование альбуминурии. Тоже замечательные вопросы. Я
пропустила эти слайды, но я их сейчас озвучу. Предел скорости клубочковой фильтрации, когда нужно остановить либо снизить дозу ангиотензин прекращающего фермента. Прежде всего, мы с вами ориентируемся на инструкцию по применению препаратов, и если говорить о той комбинации, которую мы с вами обсуждали, то для комбинации просто налипрел форта у нас менее 30 мл в минуту, а бифорта менее 60. Но если пациент у нас с вами получал эту комбинацию и просто чуть-чуть снизил скорость клубочковой фильтрации менее этих значений, то я бы оставила эту терапию и не меняла ее. Если говорить о снижении уровня менее 30, то тут тоже как бы рекомендуют обычно переходить с тиазидного или тиазидоподобного диуретика на петлевой диуретик. Однако это абсолютно оправдано, если мы утрачиваем антигипертензивный эффект. Если у нас пациент был в диапазоне клиренса креатинина около 30-35, предположим, и у него снизилась скорость клубочковой фильтрации до 28, но при этом он абсолютно нормально, как и раньше, контролирует артериальное давление теми же самыми набором антигипертензивных препаратов, то как бы можно оставить эту терапию. Но в принципе менее 30 – это основание для перехода на тиазидный диуретик. Дальше по поводу ингибиторов АПФ и снижения скорости клубочковой фильтрации. На самом деле существует такое правило светофора, да, и мы с вами прекрасно понимаем, что ингибиторы АПФ мы назначаем по разным поводам. Это и гипертония, это и сердечная недостаточность, особенно с низкой фракцией выброса. И здесь крайне важно помнить о том, что в начале лечения блокаторами РАС, ингибиторами в частности, и при увеличении дозы или титровании этих препаратов мы ожидаем снижения скорости клубочковой фильтрации. Вопрос цены, сколько мы можем себе позволить. Если на фоне усиления дозы, увеличения дозы ингибиторов АПФ у нас увеличивается концентрация креатинина менее чем в два раза, то мы не отменяем эту терапию, но уменьшаем дозу блокатора РАС и обязательно анализируем сопутствующую терапию, нет ли у нас нефротоксичных препаратов, антибиотиков, нет ли у нас нестероидных противовоспалительных препаратов. И, кроме того, следим за скоростью клубочковой фильтрации. Итак, повышение креатинина менее 50 от исходного или до уровня 266 микромоль на литр, СКФ до 25, калий до 5,5 допустимо. Креатинин от 50 до 100%, уменьшение дозы ингибитора АПФ в два раза. И креатинин увеличивается более чем на 100% от исходного, или скорость клубочковой фильтрации снижается менее 20 мл в минуту, то мы отменяем блокатор РАС и обязательно помним о том, что очень выраженное снижение скорости клубочковой фильтрации на терапии блокаторами РАС требует от нас с вами обследования пациента на предмет реноваскулярной гипертонии. Надо обязательно смотреть почечные сосуды. Креатинин меньше 300, больше 300 микрограмм. Меня слышно здесь? Тут же что выключено. Отношение к рану. Так, следующий вопрос. При старении достижение целевого артериального давления у пациентов с хронической болезнью почек увеличиваются эпизоды снижения артериального давления. Как с этим бороться и как этого избежать? Пациенты пожилого возраста и особенно пациенты хрупкие, да, это пациенты нашего особого внимания, и к ним применяются немножко другие
скажем, снижение уровня артериального давления. И не случайно для пациентов 80+, мы с вами говорили об уровне старта терапии при превышении 160, и поэтому у них немножко более высокие целевые уровни артериального давления. Значит, значение терапии пациентам 80 лет и старше при уровне САД более 160. Если пациент хорошо переносит терапию, то мы ее продолжаем. Достижение целевого менее 150, где-то безопасный диапазон от 130 до 150. Если менее 130, то целесообразно уменьшать дозу вплоть до отмены. Можно использовать все 5 классов антигипертензивных препаратов. И крайне важно оценивать такую вещь, как ортостатическая гипотония. Коллеги, это очень важно и у пациента с сахарным диабетом, и у пациента пожилого возраста. Не только антигипертензивные препараты, а именно диуретики или вазодилататоры могут быть повинны в ортостатической гипотонии. Но еще может быть и у пациента обезвоживание, неправильное питание. Поэтому крайне важно измерять артериальное давление лежа и стоя. При необходимости уменьшать терапию в дозах или убирать какой-то лекарственный препарат. И здесь крайне важным является безопасность этой терапии. В любом случае использование препаратов плавного длительного действия будет нам в качестве подмоги. При истинной резистентной гипертонии какая тактика назначения спиронолактона у пациентов с тяжелой хронической болезнью почек? Коллеги, но здесь у нас с вами есть достаточно существенное ограничение по назначению спиронолактона, прежде всего по уровню калия, и осторожность нужно уже соблюдать при уровне калия, превышающем 4,5 ммоль на литр, и также по уровню клиренса креатинина при совсем терминальной хронической болезни почек у нас не будет возможности использовать антагонисты альдостерона, придется использовать другие препараты, это может быть петлевой диуретик, альфа-блокаторы, препараты центрального действия, иные возможности, строго по инструкции по применению. Такой вопрос по поводу микро-РНК и микробиоты кишечника в управлении артериальной гипертонией. Но сейчас это такое очень активно развивающееся направление. Я, безусловно, думаю, что в ближайшие годы мы с вами перейдем от, так сказать, лаборатории, где это все изучается, в частности, препараты, основанные на микро-РНК, к реальной клинической практике, и гипертония не исключение среди заболеваний сердечно-сосудистой системы. Это вопрос также имеет перспективы. Коллеги, еще вопросы? Рефрактерная гипертония, креатинин 300, отношение к RAS-блокаторам. Ну, здесь уже наиболее вероятно нужно обсуждать заместительную почечную терапию, вероятно, какой здесь у пациента скорость клубочковой фильтрации. В принципе, да, мы с вами говорили о том, что вот повышение уровня уже более 300, да, вместе с нефрологом мы можем вести такого больного на блокаторах RAS. Без нефролога, я думаю, что это рискованно, потому что нужно иметь возможность контроля очень тщательного за калием и креатинином.
Антигипертензивная терапия при диализе. Какие предпочтения? Когда пациент находится на диализе, мы с вами можем использовать практически все лекарственные препараты. Единственное, нам нужно с вами обратиться к инструкции по применению и найти раздел, подвергается ли лекарственный препарат прохождению через диализные мембраны. Это определит время назначения лекарственного препарата по отношению к сеансу диализа. В остальном нет абсолютно никаких, собственно говоря, ограничений. Но в отношении пациентов на диализе и оценки их уровня артериального давления. Вот те самые рекомендации 2021 года, которые я вам показывала, нефрологические КИДИГО, касаются только додиализных больных. Почему? Потому что в отношении диализных больных у нас с вами нет никаких определенных доказательств ни эффективности, ни определенных целевых уровней артериального давления. И единственное, на что мы ориентируемся на очень древние уже по нынешним меркам рекомендации, это лечение сердечно-сосудистых заболеваний у пациентов, находящихся на диализе. И там в рубрике «Гипертония» приведена как раз таблица абсолютно по всем классам антигипертензивных препаратов, с описанием наиболее часто используемых, о том, выводится или не выводится препарат через диализные мембраны. Но главное, о чем я хотела сказать, это необходимо ориентироваться не на уровень артериального давления, измеренного перед сеансом диализа, и уж тем более не после сеанса диализа, потому что это крайне сильно влияет на объем циркулирующей крови и на уровень артериального давления. Необходимо оценивать уровень артериального давления в междиализный период и ориентироваться на амбулаторные, а не офисные методы измерения. Коллеги, еще вопросы? У меня пока больше нет вопросов. Светлана Вадимовна, мы очень рады были слушать вас, и мы очень благодарим за все сторонние ответы на наши вопросы. Большое спасибо. Дай Бог, что выйдем офлайн в Баку. Коллеги, большое спасибо всем за внимание. Благодарим.